Всем привет, ребята! С вами снова я, желейный мишка Валера. И сейчас мы с вами ждем, когда мой папка уснет, и мы пойдем шалить. Я нашел тут одного волшебника, и мы посмотрим, что у него есть. Давайте сейчас посмотрим, спит он или нет. Я слышу, он там храпит чего-то. Ну-ка. Помоги.